Ну, они под действием человека, который будет на курсе, будет обучаться. Вы извините, пожалуйста. Уважаемые а, а, граждане, спасибо вам большое. Мы в магазинах оставляли заявления, вы помните, да? И многие из вас подписывали а, заявление, которое мы горосполкомам отправили и его было, в облгурздраве. А, многие подписывали, значит, в Агате лежало вот это заявление. А, нашем торговом центре и на горке. Более 400 подписей мы собрали. Теперь, значит, сегодня позвонила Ольга Ивановна мне, поскольку я оставила свой адрес и свой мобильный телефон, она позвонила и объяснила так нам. ну, я очень внимательно всех прослушала до конца, очень грамотно и, по-моему, по делу Петр Алексеевич полностью выразил мнение наше. Вот. Но объяснила она так. Долго говорила, я ее слушала и сказала так, что, э, так как вы говорите, прикрепили нас, и пожалуйста, приезжайте и у нас, и анализы все сделайте, и все. Все буквально, ну, ну, потому что наша поликлиника как бы не будет полностью нас обслуживать. Понимаете, вот такой разговор сегодня. Кто Перед тем, врача? как вам идти, Ольга Ивановна, Кто она мне объяснила, Ольга? что она главврач третьей больницы. Кто такая Ольга Ивановна? Главврач третьей больницы. Ну, я вам объясню человек, а вам не звонила Татьяна Андреевна. Сегодня. Вам звонила, э, звонила вам звонила заместитель главного Значит, уважаемые, районе, все, районе, давайте разговариваем. Ну, уважаемые, главный врач больницы не она, а она. Понимаете? И все, что вам наговорила Ольга Ивановна, это не ее функции. Вот человек, поднимитесь трое, Я вас прошу. Поднимитесь. Вот, я извините. Вот просто, чтобы не было к тому, что вот три официально ответственные лица. Посмотрите на них. Вот я то, что я сначала начал, что виноват я прежде всего, что вы не имеете информации. Вот в лицо посмотрите три человека, которые отвечают официально и заработную плату получают за то, чтобы у вас медицинское обслуживание было на должном уровне, на том, о котором вы говорите. Из них троих мы не потребуем честно отработать свою заработную плату. Я совершенно с вами согласен. Посмотрите. А не слушайте, пожалуйста, за поликлиниками, кого-то там еще, есть официальные лица. Все осталось. И мы, почему мы решили все вот именно проблема, что возникла, и, естественно, проблему мы решать должны сами, вот изначально. И поэтому мы вот написали это заявление, потому что в скринке там написано, пожалуйста, каждый, пишите свои как бы просьбы и так далее. Но если каждый отдельный из нас по отдельности будет туда бросать, скажем так, я сомневаюсь, что он там будет разбираться. А вот когда мы все вот так вместе, хором, понимаете, будем отстаивать свои права, я так считаю, что и вы нам поможете им. Вы помогать. совершенно правильно поступили, но Сергей Васильевич вам сказал. Придите к Сергею Васильевичу и скажите, а ну возьмите за ухо Святого сюда, соберите вот так, потому что у нас появились вопросы. И мы, я или три человека официальные, которые отвечают за это, будем смотреть вам в глаза, поэтому приехали смотреть вам в глаза и на ваш вопрос. Если мы есть проблема, телефон мой записали. Если есть проблема в том, что не знаете, когда я буду, подходите к директору школы. Мы с ней контактируем всегда. И когда я приезжаю, она первая об этом узнает. Оставили свой телефончик, там вот, ну, мало ли, по любым вопросам. Вот когда а будет Маляренко приемлесть, а? А вопросов очень много? Пожалуйста, приходите.